устоять. Даже если в земле великаны, можем взять обетование Иисуса Навина. Нам принадлежит, мы завоюем нашу землю, перед нами враг не устоит. Мы забываем все, что нам принадлежит, мы забываем. Страх и враг от нас бежит, мы не отступаем, идем на компромисс. Мы идем вперед, сражение только смелый победит. Скажи, я смелый! Сильными и смелыми будем, чтобы нам устоять. Даже если в земле великаны, мы ее сможем взять. Обетование Иисуса Навина нам принадлежит. Мы завоюем нашу землю, перед нами враг не устоит. Эй, мы забираем все, что нам принадлежит. Мы нарушаем. Страх и враг от нас бежит. Мы не отступаем, идем на компромисс. Мы идем вперед, сражение только смелых. Мы забираем, все, что нам принадлежит. Мы поддержаем. Страх и враг от нас бежит. Мы не отступаем, идем на компромисс. Мы идем вперед, сражение только смелый победит. Пусть слабый скажет, я сильный. Сильными и смелыми будем, чтобы нам устоять. Даже если в земле великаны, мы ее сможем взять. Обетование Иисуса Навина нам принадлежит. Мы завоюем нашу землю, перед нами враг не устоит. Мы забиваем все, что нам принадлежит. Мы побеждаем. Страх и враг от нас бежит. Мы не отступаем, идем на компромисс. Мы идем вперед, сражение только сильный победит. Только сильный победит. Аллилуйя! Аллилуйя! Скажи, я сильный! Аллилуйя! Аллилуйя! Пусть слабый скажет, я сильный! О, аллилуйя! О, аллилуйя, Господь! Аллилуйя! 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 Слово Божье говорит, блажен человек, у которого сила в Господе, у которого Господь является силой, и у которого все пути сердца ведут к престолу Божьему. Господь Бог, сила моя, Господь Бог, крепость моя, знамя мое, моя праведность и веры щит. Господь Бог, сила моя, Господь Бог, крепость моя, знамя мое, моя праведность и веры щит. И потому я пою, и потому песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога,
Господь Бог сила моя, Господь Бог сила моя, Господь Бог крепость моя, знамя мое, моя праведность и верующий. Господь Бог сила моя, о Господь Бог крепость моя, знамя мое, моя праведность и верующий. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. Господь Бог сила моя, скажи, Господь Бог крепость моя, знамя мое, моя праведность и верующий. Господь, Ты мое знамя, Господь Бог сила моя, о, аллилуйя. Господь Бог Крепость моя, знамя мое, моя праведность и верующий. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. И потому я пою и радуюсь, песню пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. Аллилуйя, о, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, Ты святой Господь, и мы поклоняемся Тебе. Аллилуйя, Ты есть Бог над всей землей, Бог богов и Царь царей. Аллилуйя. Господь, Ты Бог над всей землей, Ты искупитель огнец мой. Слава и честь, хвала Тебе, сидящий на престоле. Господь, Ты Бог над всей землей. Господь, Ты Бог над всей землей. Ты искупитель, о, агнец мой. Ты искупитель, агнец мой. Слава и честь, хвала Тебе, сидящий на престоле. Святый, святый, святый Ты достойный. Ангелу Божьему хвала.
Господь Ты Бог. Господь Ты Бог над всей землей. Ты искупитель огнец мой. Слава и честь, хвала Тебе. Сидящий на престоле, слава, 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 святый, святый Ты достойный. Акцу Божьему хвала, только Ты, Иисус, достойный принять величие Царя. Слава, слава, аллилуйя, аллилуйя, кому я есть. Осанна ангелы поют. Слава Акцу Божьему, слава Акцу Божьему, слава Акцу, слава Акцу Божьему. О, слава, слава, слава Акцу Божьему, о, слава Акцу Божьему, слава Акцу Божьему. Аллилуйя. Тебе О, Иисус, есть любви поклонения, пойте Ему песни любовь поклонения Твою ко мне. за Его любовь к вам. Он дан нам спасти жизнь, Я живу, и с Ним мы живем. Тебя хочу я славить, О, Иисус, только Тебя мы хотим славить и возвестить Тебе хвалу. Ты Отец творения, воскресший Божий Сын. Ты подвигал Голгофы, жало смерти победил. О, это Ты своей любовью Он Твоей любовью людей освободил. И за Тобой хочу за Тобой мы хотим, днем и ночью я идти. Днем и ночью Это Ты, Отец творения, о воскресший Божий Сын. Ты подвигал Голгофы, жало смерти победил. О, это Ты своей любовью всех людей освободил. И за Тобой хочу днем и ночью я идти. Это Ты, Отец творения, воскресший Божий Сын. О, Иисус, Ты подвигал Голгофы, жало смерти победил. Людей освободил. И за Тобой хочу, за Тобой хочу ночью я идти. Это Ты, Отец творения, воскресший Божий Сын. Ты подвигам Голгофы, жало смерти победил. О, мы прославляем Тебя, Иисус, Ты своей любовью всех освободил. И за Тобой хочу О, за Тобой мы хотим, днем и ночью я идти. Это Ты, Отец творения, да, Иисус, воскресший Божий Сын. Ты подвигам Голгофы, жало смерти победил. Это Ты своей любовью, Господь, людей освободил. И за Тобой хочу днем и ночью я идти. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы приходим перед Твоим величественным присутствием, потому что Ты есть Творец, Ты есть Создатель наш, Ты наша сила,
Ты крепость наша, Ты свет наш, Господь, Ты жизнь наша, Ты укрепитель наш. Ты мы благодарим Тебя, Господь, что Ты есть наша опора, поддержка наша, надежда наша, любовь наша. Мы благодарим Тебя, что Ты есть Отец Небесный. О, Господь, мы больше не сирота, мы дети верного Отца, любящего заступника. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты есть с нами. О, Ты есть с нами, утешитель наш, учитель наш, помощник. Мы благодарим Тебя за Твое вечное присутствие, за великое дело, которое Ты освобождает, высвобождает в это последнее время. Мы благодарим Тебя за Твое прикосновение, за шанс и привилегию жить в это время, во время судьбы. И, Господь, принять участие, о, созидание Твоего Царства. Прими славу, прими благодарение. Господь, мы даем Тебе всякую славу, и мы покараем Тебе всякую землю, всякие народы во имя Иисуса Христа. Мы провозглашаем, что все народы преклонятся перед Твоим могущественным именем во имя Иисуса Христа. Мы провозглашаем, что Твоя слава покроет ту землю, как море, как вода покрывает море. Именем Иисуса Христа мы покараем Тебе, Твоему господству, всякие силы, всякие начальства, всякие власти. Во имя Иисуса Христа мы повелеваем, чтобы все посторонние силы, все бесы, всякие нечистые силы преклонялись в этом месте во имя Иисуса. Именем Иисуса мы благодарим Тебя. Мы превозносим Твое имя. Ты Бог, который больше всяких чужих богов. Ты Бог богов на этом месте. Ты царь на этом месте. И поэтому именем Твоим я иду сейчас против всякой силы, против всякого господства. Именем Иисуса я разрушаю всякое угнетение в этом зале. Во имя Иисуса я молюсь, чтобы сила, исцелительная сила Вседержителя высвободилась на каждого человека. Я постановляю, чтобы крепость Бога, крепость Божья оживила всякие клетки, всякие вены, всякие мускулы. Кости я повелеваю возвращаться назад на место, начинать функционировать хорошо. Именем Иисуса. Всякие люди, которые пришли сюда с палками, костылях, именем Господа, слышите слово Господне. Я постановляю крепость на месте слабости. Еще правая нога, такая же болезнь. Правая нога, прямо сейчас Господь прикасается к вам. Еще другой человек правой ноги, правое колено. Начните двигать эти ноги сейчас. Прямо сейчас начните двигать, начните вставать и делать то, что вы не могли делать раньше. Именем Иисуса, Дух Святой прикасается ко всем вам. Махасандория, имохосо, громче чуть-чуть. Имахамоси кетерия андамахая. Давайте будем в состоянии молитвы. Хомосондо, мухорея. Now, есть люди здесь в этом зале, которые беспокоят зубы. И Господь очень делал чудо, Бог ставит пломбы в нашей церкви бесплатно, без операции. Давайте будем верить Богу, что Он это сделает прямо здесь. Махая, мохосо, имохосе катабария бахаяну, имосанда, мохосендея. Положите, пожалуйста, руку на именем Иисуса. Я постановляю, чтобы эти зубы были восстановленными. Прямо сейчас во имя Иисуса. Я те, которые нуждаются в пломбе, Господь, яви чудо. Спасибо тебе, Господь, что ты это делаешь прямо сейчас. Есть человек в зале, у кого не заживающая рана левой ноги.
ni zajivayo she sarana levo inagi ni zajivayo she sarana deve ni zajigayo she sarana levo inagi palojite ruku paja ostana sibia mahasakariama ibo hose katamariama haya mahasiketeye ya pastana vno je meti balesti ushli proche Gospod iseli etinogi himene mi susa bute zdarove me bute iselene bute zdarove Bog prodoja rabota zuba me negatore me ludme yes ludi prema jagatore shoes vusto Gospod shota prosodi vaše mi zuba me как будто drill или какое-то движение, какое-то работа идет. Прямо сейчас Господь работает над вашими зубами. Кто-то чувствует, кто-нибудь чувствует, что какие-то движения в зубах. Да. Операция происходит по залу. Я вижу вас. Операция происходит по залу. Естественная операция. Расширение вены, левой ноги. Yes. Положите руку на себя именем Иисуса. Станьте здоровыми. Я повелеваю, чтобы эти вены восстановились на месте. Во имя Иисуса. Господь, мы славим, мы превозносим Тебя. Друзья, я хочу вам сказать, что когда Бог дает слово знания подобным образом, это не потому, что Он любит кого-то выше кого-то другого, это потому, что Он хочет доказать всем нам, что Он знает каждого в отдельности. Так что если Он назовет кого-то, значит Он также вас знает. Значит Он настолько же вас знает. Допустим, есть кто-то рядом со мной, который переживает, что у него кожаная болезнь. И вы мучились где-то 15 лет с этой кожаной болезнью. Махая, и мохосия, амахоси кетерия, маходондоя, бахасу мокоти мабабаланда, махутобория махая, бахаха, бохотондо, имерия масантоя, мидия баху. Бекесенде бохоямаба. Я постанавливаю, чтобы эти кожи очистились. Особенно эти человек, которые имеют кожаные болезни в области руках, в области плечах. Именем Иисуса будьте исцелены. Будьте исцелены. Сарияс, я повелеваю убраться прочь во имя Иисуса. Михасая. Умохосая. Господь, я молюсь за каждого человека, присутствующего здесь. Бедровые кости, левой ноги. Положите в руку, у вас проблема с бедром. Именем Иисуса. Повелеваем этим костям восстановиться и стать на место. Господь, я молюсь. Человек, который имеет выпадание волос, у вас выпадают за волос, положите руку, вы переживаете за это дело. Будьте исцелены во имя Иисуса. Mahasea, Mahayamoro, Ibahabosiketebaianda, Mahasiketeboria, Mihalamohosikatariamaba, Yazva Jilutka, Palojite Rukuna Sevia, Yazva Jilutka, ya Pastana Lua Selene, Bute Selene, Himene Misusa, Yes, Chelove Vetom Zale, Ukavo Gniot. Один из пальцев руки, правой руки. Самый длинный палец. Вот этот палец. Это не тот. Вот это самый длинный палец правой руки. Это тот? Нет. У кого-то проблема с... Как это называется? Ногти, пальцы. Ногти пальцы. Середина, где он? Yes. Бог хочет прекратить это разрушение. Я говорю, Бог хочет прекратить это разрушение. Именем Иисуса я постановил прекратиться. Здравие и исцеление вам. Во имя Иисуса. Где-то на балконе. Женщина. У вас кровотечение.
излишно потеря крови во время менструации. Mahalama, Yamahosika Babaria, Ibohosika Baboria. Yes, Iva Ivia Isusa. Silo Yuboka, me pastanal van prikratito. Eta mushenie. Yamolujo beta pazoru braustas moyes Israel. Bute selene. Ishua din shelovek deta vzale. Leva ya nagad, nish ne strada leva ya nagi. Viga ite tu nogu povere vai me Isusa. Eta na rev ya pavilva u brasa. Bute selene. O que volta toje shelovek pravo levo e plesho. Vene moje te no dvigat vaje plesho kak vakatite bute selene. Ates Prena shusek moi brate visistor peretoim. Peretoim trono blagadate. Ja prashute bea. Dobre atec. Ja vietu slavu nad každem. Ja prashute bea Bog. Сегодня это мое последнее служение здесь. Я молюсь, Боже, чтобы никто не ушел сегодня, не был прикоснутым собою. Именем Иисуса. Где эта девушка, за которую я молился, кого была горб? Есть она сегодня? Да, давайте сюда. Я чувствую, что Бог хочет восстановить это полностью. Давайте сюда. О, Господь, во имя Иисуса, я разрушаю эту проблему. Я постанавливаю кости восстановиться, стать на место. Во имя Иисуса исправьтесь. Исправься на место. Восстановись на 100%. Во имя Иисуса. Господь, я также простираюсь по вере ко всем, у кого подобные проблемы в зале. Я повелеваю чужие грузы уйти прочь. Я постанавливаю стать на место позвоночник. Именем Иисуса. Я благодарю Тебя, что Ты делаешь Твое чудо. Моя сестра вырастет. Нормально. Сколько тебе лет сейчас? 14. Я хочу верить с тобой, что в 16 лет ты уже будешь такой, как ты хочешь видеть. Во имя Иисуса Христа. Я благодарю, Отец, что Ты прикасаешься ко всем, абсолютно ко всем. Спасибо за восстановление жизни. Спасибо за восстановление семьи. Спасибо за те белезы, которые мы не называли, но которые Ты видишь до всех, кого Ты дотрагиваешься, даже дома. Именем Иисуса. Прояви Твою славу, Боже, в этом народе, в этих церквях, Боже и Боже. Пускай это будет только начало во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: о, воздадите возлюбленному Иисусу хвалу.
Пока мы даем Богу хвалу, Бог продолжает свою работу. Господь продолжает прикасаться к людям. Господь Дух Святой просто продолжает. Особенно если у вас проблема с ногами, с пальцами. Бог продолжает, пока мы воздаем Ему хвалу. Дух Святой продолжает свою работу. Дух Святой продолжает свою работу. Есть человек в этом зале, у кого в результате инсульта или инфаркта левая сторона у вашей полупарализована, ваша левая сторона вся и от головы, от руки до ноги еле-еле работают. Есть ли такой человек, где он? Или где она? Я не вижу. Yes. Положите, пожалуйста, руки на них, кто рядом с ними. Я не вижу руки, но вы видите их. Я постановляю восстановление. Я проклинаю эту болезнь. И дух паралича я повелевал убраться вон! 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 Восстановление на 100%. Во имя Иисуса. 100%! 100! Mahala bohosie, hikaba bosodoria, kela bosie, hobo hosoria manda. Есть женщина, которая предстоит операции по-женски, в эмбриоме. Вы знаете, что вам не избежать операции по-женски. Есть все, у кого в эмбриоме по-женски, я вижу ваши руки, положите руку на себя прямо сейчас. И мохоса хабабория, кама сандумия. Я запрещаю и проклинаю эти болезни. Именем Иисуса Христа я постанавливаю операцию Духа Святого. Операцию Духа Святого. Раз, два, три, 4, 5 людей. Вас мало должны радоваться. Женщины, радуйтесь. Происходит Божье. Сверхъестественной операции. Прямо сейчас. Прямо сейчас. Благодарите Господа. Богосия. Господь продолжает эту работу. Господь продолжает эту работу. Еще женщина. Опухоль по-женски. Опухоль по-женски внутри. Именем Иисуса я проклинаю эти опухоли. Извините. Это не очень корректно. Но я скажу, потому что Бог хочет исцелить этого человека. Человек, у кого проблема в заднем проходе, это не геморрой. Я не знаю, что это такое, но Бог мне сейчас показал, это серьезное, как будто гниение какое-то, как будто какие-то кожные болезни. Бог знает, я вижу вас. Именем Иисуса, Бог косая, будьте освобождены. Yes! Будьте освобождены. Еще человек подобные проблемы просто в ягодице.
И еще человек подобные проблемы, кожаные проблемы, правое колено, левое колено. Будьте исцелены. Большой палец левой руки. Вы поранили этот палец. Большой палец левой руки. Я не вижу. Yes, будьте исцелены. Силою Бога во имя Иисуса. Господь, мы благодарим. Давайте благодарим Господа. Мы благодарим Тебя. Мы славим Тебя. Спасибо, что Ты убираешь все. Все ненужное. Все ненужное из нашей жизни. Ты разрушаешь и посрамляешь всякое дело дьявола. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь Божий народ сказал: дайте ему аплодисменты еще раз. Боже мой, я не успевал проповедовать. Бог продолжает делать потрясающие вещи в этом зале. О, Год, откройте свои сердца и просто поверьте, вытягивайте это все. Я простирал мою руку к вам. Просто вытягивайте помазание на свое исцеление, освобождение. Играйте просто верою, играйте громче. Просто верою, чтобы вам в чем бы вы не нуждались. Духовном благословении, физическом, материальном или семейном. Просто принимайте от Господа сейчас. Дух Святой, продолжай твою работу. Продолжай твою работу. Мы благодарим и славим Тебе во веки веков. Во имя Иисуса. О, мы благодарим и славим. Мы благодарим и славим. Если вы знаете, вы верите, что Господь уже прикоснулся к вам, благодарите Его от всего сердца. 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 Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь! Слава Господу! Это так чудно, так хорошо быть с вами.
Я повелеваю именем Иисуса, чтобы это проблема закончилась. Поэтому, кто бы это ни был, замолчите во имя Иисуса. Я так рад быть здесь. Спасибо, что вы нас приняли в Москву. Я очень благодарен церкви Слова Жизни и пастору Масолай с женой. Спасибо вам большое, что вы... Линда, я? Лунда. Ранди. Ради вас видеть. Ради просто быть с вами. Спасибо, что вы организовали такую прекрасную конференцию. Я благодарю нашему епископу евангельской, христиан веры евангельской, Сергею Реховскому, и его правозащитнику брату, который делает хорошую работу для всех нас. Я благодарен всем пасторам, которые многоуважаемы мною, которые оставили свои церкви сегодня, чтобы послушать этого незначного африканского мальчика. Вы можете присесть. Я приглашаю всех вас в Киев. Я буду рад оказать вам всем, и членам церкви, и лидеров, и пасторам, такое гостеприимство, которое вы оказываете мне. Хорошо, я буду рад всех. В любое время звоните в наш офис. Если вы не знаете, как наши адреса и координаты, есть у нас стол, фойе. Пускай они вам дадут какие-то визитки, какие-то брошюры. Хорошо? Или в администрации церкви Слова Жизни, не знаю. Я вчера целый день объявлял, что мой брат должен быть здесь. Кто помнит? Да. И наконец-то все мои родственники тут, живущие в Москве. Это мой старший брат, встаньте, пожалуйста, Тай, его семья, жена, ребенок и его друг. Мы дождались вас. Слава Господу. Это хорошая церковь. Вам надо приезжать сюда. Аминь. Я также хочу благодарить Господа за то, что Он сделал, и за то, что Он закончил вечером сегодня в этой конференции. И, конечно, за то, как Он использовал всех нас. Наши прославляющие, низкий поклон. Спасибо вам большое. Есть кого-то из вас, женщина, которая Господь хочет, чтобы я помолился за вас. У вас какое-то осложнение в здоровье. Но не надо указать, не надо поднимать руку. Я просто помолюсь, просто примите это сейчас. Именем Иисуса я постановляю порядок во имя Иисуса Христа. Аминь. Я также хочу благодарить тех дежурных группа порядка, которые были с нами все время. Моя гостиница практически дежурили каждый день. Ночью, днем. Я говорю, наверное, за Путиным так не дежурят, как... Я хочу поблагодарить водителей, которые меня возили. Олег, да? С женой. Это жена? Я догадываюсь. Спасибо вам большое, что вы обслуживали нас. Еще есть Игорь. Он есть где-то? Он уехал. Хорошо, ты передаешь помощнику пастора, чтобы передали ему вот эту книгу и кассету. Хорошо?
All right. Сегодня, конечно, мое последнее служение здесь. И кто из вас знает, что Господь сберегает лучшее напоследок. Но прежде чем я это сделаю, я хочу еще представить наших киевлян. Их много. Станьте, пожалуйста, киевлян еще раз. Пускай Украина прославится. Это те, которые со мной приехали. И Гарик Степанович. Я хочу, чтобы он свидетельствовал. Гарик Степанович, иди сюда. Это человек. Я вижу, вы не из Грузии случайно? Да, это из Грузии. Я смотрю, где-то я видел это лицо. Я был у них в Грузии, и все телевидение поднялось, все православие поднялось. Чуть меня не убили там, гнали за меня страшно. Да, он свидетель. Они гнали меня по улицам в Грузии. Телевидение, все, они показывали. Негры приехали завоевать нашу страну. Рады вас видеть. Хорошо, что вы могли приехать. Спасибо. Гарик Степанович сам грузин. Вы его знаете? Он из армянин, но живет в Тбилиси, Грузии. Армянин, который живет в Грузии. И они очень из хорошей семьи, очень респектабельной семьи. Но, вы знаете, когда нет Иисуса в сердце, люди просто могут, дьявол просто может разрушить жизнь людей. Гарик Степанович принимал наркотики, кололся по-крупному 30 лет. И сейчас он освобождает других, обладаемыми дьяволом. Что вы скажете? Мир и благодать вам от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Я приветствую всех вас, мои родные. Я хочу свидетельствовать о Божьих чудесах в моей жизни. Меня воспитывали, хотели меня видеть порядочным, образованным человеком. Но не тут-то было. Дьявол меня вытащил на улицу и показал уличную жизнь. И как всем подросткам мне это очень понравилось. Я начал жить преступной жизнью. Ну, окончательно он накинул на меня удавку и водил по всем углам его княжества, по всем грязным углам. Я 12 лет отсидел, находился в местах лишения свободы, 29 лет употреблял наркотики. Все это время я сам и все мои близкие пытались как-то освободить меня от этого, избавить, но ничего мне не помогало. На земле не было никого такого человека, ничего не существовало на земле, что могло мне помочь, кроме, конечно, Духа Святого. Но это мне не было открыто. И вот буквально 4 месяца тому назад я покаялся, и слава Тебе, Господи, что Ты меня очистил и омыл, и поставил на этом месте, там, где Ты хотел меня видеть. Слава Тебе, Господи, совершенствуй меня и поднимай меня. Я буду Тебе послушным сыном. Я хочу сказать для всех тех моих братьев и сестер, которые еще в зависимости зависят от наркотиков, да и вообще от любой зависимости. Я хочу им сказать, что их проблема, решение их проблемы рядом. Она всегда стучится в их сердца. Им стоит только открыть свое сердце и пустить его в себе к сердцу. И ваша жизнь изменится. Вы найдете себя. Я благословляю всех вас. Аминь. Спасибо. Гарик Степанович всего лишь 4 месяца в Господе, но Бог уже его очень сильно использует, потому что он жаждет. Господь, пришло время, чтобы нам слышать небо. Это особое время, это особый день, это особое предназначение с тобой. Это особые людей, которые ты привез сюда, с особым посланием. Господь, время пришло, чтобы небо громило нам. Программи сегодня сиона. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Спасибо вам. Вы были так добры.
Давайте откроем книгу Иоил. Третья глава, 16 стиха по 21 стих. Книга Иоил, 3 глава, 16 по 21 стихи. Друзья, позвольте мне сказать, что Дух Святой продолжает свою работу в этом зале сейчас. Пока вы слушаете меня. Кишечный тракт Бог исцеляет. Ноги Бог исцеляет. Руку Господь исцеляет. Это всегда так будет, пока я буду проповедовать. Так что будьте, оставайтесь в присутствии Божьем. Иоил, вы нашли? 3 глава, 16 по 21 стихи. И возгремит Господь Сиона, и даст голос свой из Иерусалима. Содрогнутся небо и земля. Но Господь будет защитою для народа своего и обороною для сынов Израилевых. Тогда узнаете, что я, Господь Бог ваш, обитающий на Сионе, на святой горе моей, и будет Иерусалим святиною, и не будут уже наплечники проходить через него, и будет в тот день горы будут капать вином, и холмы потекут молоком, и все русла иудейские наполнятся водою. А из дома Господня выйдет источник, и будет напоять долину Ситим. Египет сделается пустыней, и Едом будет пустою степью. За то, что они притесняли сынов Иудиных и проливали невинную кровь на земле их, а Иуда будет жить вечно. И Иерусалим в роде родов. Я смою кровь их, которую не смел еще. И Господь будет обитать на Сионе. Друзья, не случайно Бог дал вам возможность дожить до этого дня. Если вы живете в 21 век, вы вошли в этот новый век, вам так повезло. Извините, чья-то молитва мешает мне. Я должен остановиться. Есть человек, который имеет проблему, который вы так просите Бога, чтобы Бог проговорил. Многие просят, но я одну назову. Вы имеете проблемы, когда вы идете в туалет. Да, ничего. Бог в курсе. Будьте исцелены. Если вам довелось жить в начале 21 века, это уникальная возможность Господь дал вам. И это не случайно. С Богом ничего вообще не бывает случайным. Алло? Ответьте мне на свой вопрос. Сколько людей вы знаете, кто жил, кому удалось жить с одного тысячелетия на другое? До вас. Сколько вы знаете таких людей?
Veni знаете, ни одного человека, кому довелось жить с одного тысячелетия на другой. Нету такого, кроме вас. Кроме вас. И вы думаете, это случайно? Эй, может быть, вы не в курсе, но я хочу вам сказать, что Господь четко определяет время и сроки для всего, что Он делает. И любой человек, кого Он пропускает прийти в мир, это по Божьему расписанию. Алло, Господь планировал, чтобы ты жил сегодня. Ты не просто оказался на земле в это время. Ты не просто так случилось вот так. Что вы живы и переходите с одного тысячелетия на другого. Нет, случайности у Бога просто нет. Бог планирует все Его действия. И если вы получили от Господа такую привилегию жить с одного тысячелетия на другого, вы единственный такой в тысячелетии. Вы в курсе? Вы единственный такой в тысячелетии. И вы думаете, это случайность? Тогда что-то не с вашими мыслями. Такого не может быть случайность. Тем более, мы не просто живы. Нам не просто дано один шанс жить тысячелетия и перейти с одного века на другой. Еще больше того. Мы не просто живы, но мы с вами находимся в Царстве Небесном. Прямо в центре, эпицентре Божьего действия. Прямо в Доме Божьем мы находимся. Мы посажены на Сионе в такое уникальное время. Алло? Это так, потому что это есть время судьбы. Это есть время, когда Господь хочет воздвинуть свою церковь, за которую жених Иисус мог прийти. Это особая привилегия. Это нам дано жить в последнее время. Итак, я проповедую сегодня на теме. Господь, гремящий Сиона. Еще раз. Вы же русские. Неужели я могу знать больше вас, что такое гремящий, люди спрашивают. Господь гремящий Сиона. А? Yes. Чтобы вам стало легче понять, давайте будем читать 16 стих. И возгремит Господь. И возгремит Господь откуда? Сиона. И даст голос свой из Иерусалима. Содрогнутся небо и земля. Но Господь будет защитой для народа своего и обороной для сынов человеческих. Друзья, мы вошли в этап и в эпоху, и в век церкви. Поэтому Бог дал нам жить в это время, в это последнее время. Нам дана шанс жить в последнее время в век церкви. Это есть церковь, это есть Сион. Церковь, это обозначает Сион. Вы помните Евангелие от послания евреям, 12 глава, 22-23 стихи. Евреям 12, 22, 23 стих. Написано, ибо вы пришли к горе Сиона. Гора Сиона,
это церковь. Ибо вы пришли, горе Сиона. Вы пришли, друзья мои. Друзья, время пришло, когда весь мир будет знать, что Сион, церковь, это не просто какое-то обеденное место, что церковь Господа Иисуса Христа, это не просто место, которое можно пренебрегать. Алло, в это последнее время, в это последний шанс, Бог решил принять решение возгромить, и его гром, и его слов, его голос он издает не просто с неба. Видите, что там не написано, он возгремит с неба. Там не написано, он возгремит, но с престола своего небесного. Там написано, что Господь решил последнее время возгремить, но он отдаст свой голос. Написано не с неба, но с Сиона. Сион перестает церковь Бога живого, церковь Агнца, перестает быть обеденное место. Эта церковь перестанет быть место, которое кто-то может пренебрегать. Никто больше не будет пренебрегать церковь, потому что сила воскресшего Христа придет опять в церковь. Господь будет говорить через избранных своих. Друзья, это не случайно, что вы пришли в церковь в такое время, как это. Вы избранные, люди, которые искупленные, род избранный, особый народ, царственное священство. Вы отделены от мира для определения Божьего, для Божьей цели. Какая его цель? Бог ищет людей на Сионе, через которых он сможет возгреметь, через которых он сможет возгреметь. Господь хочет говорить в это последнее время. Господь хочет воздать свой голос миру, чтобы весь мир услышал его ясно, что есть Бог живой на этой земле. Друзья, время, когда нас называют сектою, неважными людьми, какая-то маленькая группировка, которая собирается где-то, это время быстро приходит к концу. Это есть время, когда Господь хочет заявить о себе. И Бог решил заявить о себе через нас. Вот почему Он все организовал это все, чтобы именно мы жили такое время, как это. 21 век. Это время, когда Господь воздает свой голос. Откуда? Сиона. Евреям 12 глава, 22 глава, 22-23 стихи. Написано, в это последнее время вы не должны думать, что вы просто ходите в церковь, как обычно. Это церковь, которую Господь поднимает. В это последний час, это не церковь религиозников. Это не опиум для народа. Это не церковь, которая будет какая-то слабая, немощная, которая будет только говорить и проповедовать своим же, которая не будет иметь влияние в общество. Нет! Написано, вы приступили горе Сиона. Алло, Сион в это последнее время становится горою. Сион становится горою. Церковь Иисуса будет на возвышенности. Церковь Иисуса будет на возвышенности. Потому что Исайя, 2 глава, 2 стих, написано, и будет в те дни, последние дни, Господь поставит гора дома Господня, выше всяких гор. Я еще вам говорю, друзья, мы вошли по помазанию последнего времени, помазание Сиона, когда Господь начинает поднимать авторитет церкви. И церковь будет самое уважительное место в городе. Церковь будет самое уважаемое место в городе. Господь поставит Сион выше всякой горы, над всякими холмами. Исайя, 2 глава, 2 стих. Мы будем поставлены выше всякой горы, выше всякой холмы. И Господь издаст свой голос отсюда. Ибо вы приступили горе Сиона, граду Бога живого, городу Бога живого. Время сейчас пришло, когда Господь будет заявлять громко, знамениями и чудесами, премудростью и разумением, что церковь это не просто возвышенность, но церковь есть его град, его город. Это вы приступили, написано. Вы приступили не в очередную собрание,
Вы приступили. Это церковь будет известна как город Бога Живого. Это церковь, о котором мы говорим. Церковь 21 века будет известна как град Бога Живого. Как град Бога Живого. Как град Бога Живого. И, друзья, нас не будут путать больше. То сейчас говорят, где секта, где христиане, а кто они такие, а вы кто такие? Будут знать, где Бог живет. Это церковь, адрес, люди будут знать, что адрес церковь там. Вы хотите знать Бога? Где он находится? Вот нам туда. Его адрес там. Это его город. Потому что Сион будет знать как град Бога Живого. В любом обществе, в любом городе, где бы мы не были, люди будут знать, что с этими людьми Бог. И исполнится в те дни, друзья. То слово, которое написано в пророках, что и тогда возьмутся 10 за ваши одежды и позовут вас и скажут вам, давайте пойдем к дому Богу вашему, чтобы нам также знать Бога, которого вы знаете. Друзья, красота Сиона будет на нас. Я говорю вам, благословение Господня будет видно на нас. Начертание небеса будет на нас. Люди увидят, что мы другие, что мы будем говорить по-другому. Люди увидят, что какая-то очертание неба на нас. Люди увидят, что слава Господня, которая не есть слава человеческая, оно на нас. И, друзья, люди будут прибегаться к нам за решение своих проблем. Когда тьма покроет город, когда тьма покроет страну, когда катастрофы покрывают людей, когда безвыходности приходят в жизнь людей, мы будем единственные люди, у кого будет ответ. Почему? Потому что мы, друзья, приступили не просто к какому-то месту, мы приступили к горе Сионе, граду Бога Живого, тьмам ангелов, церкви первенца и торжествующему собору. Друзья, единственное торжествующее место на планете будет известно как церковь. Написано, вы приступили к церкви агенца, торжествующему собору. Вот почему у нас музыка, вот почему мы танцуем, вот почему мы ликуем. Поэтому человек, который не принимает ликование в церкви, эта церковь уходит в прошлое. Сион будет известна как торжествующий собор. Торжествующий собор. Торжествующий собор. Потому что там будет единственное место спасения. Люди будут видеть, что свет только там, на Сионе. Вы не случайно живы сегодня, друзья. Я говорю, вы не случайно живы. Бог спланировал вашу судьбу, чтобы она украсила судьбу церкви. Сион — это церковь. И Бог говорит, он воздаст свой голос Сиона. Воздаст свой голос откуда? Господь возгремит Сиона. Господь гремящий Сиона. Давайте мы всем это скажем. Господь гремящий Сиона. Господь гремящий Сиона. Кто такой Сион? Через кого? Через нас. Это проповедь есть пророческое проникновение будущей церкви. Это есть церковь, за которой Иисус Христос придет. Так что готовьтесь. Вы должны менять всякие харизматические устарелые уставы и начинать плеть вместе с Духом Святым. Плеть с Духом Святым. Плеть с Духом Святым. Мы войдем, друзья, в океан Божьей славы. Я говорю, мы войдем в океан Божьей славы. Когда мы будем жить с собиянием Бога. Когда мы будем как представители Бога здесь на земле. Друзья, пастыря, я говорю вам от Духа Божьего. Эти дни возвращаются на земле. Когда еще раз люди, которые плоти и крови, начнут опять ходить, как Иисус ходил здесь по земле. Hello, мы дойдем до такого времени, когда люди будут путать, где Иисус, где Бог, где люди.
gde apostoli, gde hristiani, my budem nastid apostolskie mantii, my budem nastid, друзья, помазание слава Христова. Друзья, я говорю вам, что Бог проявит свою славу могущественным образом. И эта слава есть то, что подготовит его церковь для его славного прихода. И когда он придет, эта церковь останется без пятна и без порока, потому что она будет тогда церковь во всей славе. Написано, ибо он готовит прийти и собрать славную церковь. Что такое славная? Это без порока, без недостатки, без пятна. Мы будем во славе. То, что было в Деянии апостолов, это было прообраз того, что Бог будет делать в последнее время. Эй, подготовьтесь, очнитесь, проснитесь в будущее время церкви торжествующего собора. Дайте ему аплодисменты. Посмотрите еще раз в Иоил, 3 глава, Иоил, 3 глава, 16 стих. Ибо написано, и возгремит Господь Сиона, и даст голос свой из Иерусалима, содрогнутся небо и земля. Голос Божий, который придет из церкви, задрогнет, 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 задрогнет. Задрогнет небо и землю. Вы не поверьте, это будет делать не Бог с неба, это будет делать Бог в церкви. Это будет делать Бог через церковь. Бог, сам Бог, не Он сам, в человеческих плотях, в человеческих обличиях, да воздаст свой голос. И то чудеса, которые будут происходить в церкви, это будут головокружительные знамения. Головокружительные знамения Божьи, которые придет и поразит не только земля, и небо будет в готовности. Задрогнется написано небо и земля. Но в это то же самое время там написано, но Господь будет для народа своего защитою и обороною. Мы будем самые безопасные люди на земле. Я говорю, мы будем самые безопасные люди на земле. Сион будет самое безопасное место. Почему Бог хочет это делать? Чтобы люди все могли знать, что есть Бог, который создал небо и земля. Что деньги не наш Бог. Что имение это не Бог. Что работа это не Бог. Что суета это не Бог. Что есть Бог, который создал всех. Который любит всех. Который призывает всех к себе. Который желает, чтобы все спаслись и познали его. О, Бог, который любит, который не хочет никого послать в ад. Бог, который сострадательным. Бог, который хочет, чтобы все пришли к познанию истины. Поэтому написано в 17 стих. 17 стих. Иоил 3, 17. Тогда узнаете, вот почему Бог это все будет делать. Тогда узнайте. Бог хочет, чтобы мир узнал. Бог хочет, чтобы мир узнал его. Тогда узнайте, что я, Господь, Бог ваш. Мы это будем декларировать. Это мы вернем Россию Богу. Это мы вернем Москву Богу. Мы это сделаем. Скажи, мы сделаем. Тогда узнаете, что я, Господь, Бог ваш, обитающий на Сионе. Где он живет? Где он живет? То сейчас люди пока говорят, но мы не знаем, это, наверное, секта какая-то, он Иерико. Какой он Иерико? Бог придет так явно, что никто не будет перепутать него. Чтобы вы узнали, что я есть Бог ваш, обитающий на Сионе. Это как у нас в Киеве. Все знают о нашей церкви. Некоторые нас ненавидят, некоторые нас любят, разные реакции, но все, никто не может отрицать, какие чудеса Бог делает.
Все знают, что если ты хочешь освобождения от наркомании, иди в эту церковь. От рака, иди в эту церковь. От спида, иди в эту церковь. От неизлечимой болезни, иди в эту церковь. Это есть решение общества. Есть решение общества. И это будет везде. Это не будет только разговор. Бог возгремиссиона. Я говорю, Бог возгремиссиона. Я говорю, Бог возгремиссиона. Шум будет. Гром. Шум. Все будут писать, как у нас сейчас. Все пишут о нас в Киеве. Все пишут. И будет Иерусалим святиною. И не будут уже на пленники проходить через него. Поймите, и на пленники больше не будут проходить через нас. Церковь будет насколько возвышена, что она станет святиною. Святость Божья вернется в церковь. Святость Божья вернется в церковь. Это место будет святая гора Господня. Святость Божья вернется в церковь. Дни, когда проповедники грешат и проповедуют, пройдет. Во имя Иисуса пройдут. Когда люди могут прикрываться церковью и делать всякие бесчестия, пройдет. Это есть другие дни. Святость воцарится в церкви. Я говорю, святость воцарится в церкви. Написано, что Иерусалим будет святиной. И не будут уже напленники проходить через нее. Что такое напленники? И напленники это неверующие люди. Это люди, которые издеваются на церковь. Это не обрезанные, которые просто и пользуются за церковь, как они хотят. Они просто издеваются на церковь. Написано, не будет этого больше. Это то, что было в Деянии апостолов. Когда написано, что слава Божья, благодать была на всей церковью, что страх Божий настолько был силен, что иные, и народные не могли приблизиться к ним. Вот что будет. Слава Божья насколько покроет нас, что и на пленники, люди, которые играют за церковью, не могут приблизиться к нам. Но написано, что в это время церковь росла, потому что Господь постоянно предлагал спасаемых в церкви. Церковь станет настоящей, друзья. Я говорю, церковь станет настоящей, друзья. Давайте станем на минутку. 2 минуты с Библией в руках. Откройте, пожалуйста, книгу Авдии. Авдия. Или вы не знаете, где Авдия находится в Библии? А? Это после Амоса. После Амоса. Друзья, не оскорбляйте Авдию. Если вы не знаете, где он находится, когда вы придете на небо, кто-то подойдет к вам и скажет, спиной ко мне, спиной, и скажет, дорогой Сергей, он скажет, я Авдия, привет. Он говорит, Авдия, ты читал мою книгу? Ты скажешь, какую книгу? Это не яговистая книга. Он говорит, это Библия, ты не читал мою книгу? Он говорит, может быть, это Сафония? Он говорит, нет, я не Сафония, я Авдия. Чтобы вам не стало не по себе. Так что нам надо знать, где Авдия. Это после Амоса сразу. Авдия, 17 глава. Кто-нибудь нашел? Потому что когда я прихожу в церковь, и я говорю такие местописания, как Авдия или какие-то, люди говорят, я говорю 17 стих, люди говорят, а какая глава? Поэтому я и начал с какой главы. Авдия, 17 стих. Кто-то все равно спрашивает, какая глава. Там нету главы, только одна глава. Так что 17 стих. Алло! А на горе Сионе будет спасение. Потрясающее. На горе Сионе будет спасение. А на горе Сионе будет спасение. А на горе Сионе будет спасение. А на горе Сионе.
garesione. Это будет единственное безопасное место на земле. Сион будет... Там будет катастрофы. Там будет самоубийство. Там будет наркомания. Там будет излечимые болезни. Там будет банкротство. Там будет безработица. Уже есть. Миру. Сколько проблем в миру, в этом мире. А на горе будет... Вот куда мы идем, друзья. Каждый люди в городе будут знать, где есть спасение. Людей будут направлять к нам. Я говорю, людей будут направлять к нам. Людей будут направлять к нам. Потому что это у нас будет спасение. От всякий недуг, от всяких неустройств, от всяких болезней. Они скажут, что у тебя есть проблема, иди туда. Церковь. Церковь будет центром общественной жизни. Поэтому, соберитесь. Мы уже начали это иметь в Киеве. Мы уже начали это иметь. И это будет так по всей земле. Церковь Иисуса должна прославиться. Церковь должна прославиться. Я говорю, церковь должна прославиться. А на горе Сионе будет спасение и святость. И святиною. Ибо дом Яковлев наследует, или как там написано, наследство своего. Получит во владение наследие свое. Я говорю, дом Яковлев здесь. Это мы. Время приходит, когда все эти обетования Библии не будут только устные слова для нас. Приходит время, когда дом Яковлев начинает получить во владение. Это значит держать. Мы начнем двигаться этим. И, допустим, обетование Иисуса говорит, те дела, которые я делал, вы будете делать так же. Это наступает время, когда дом Яковлев получит во владение все, что Иисус обещал нам. Приходит время, когда дом Яковлев получит во владение всякое наследие, которое обещали нам в пророках, мы получим во владение. Всякое наследие, которое апостолы оставили нам, мы получим во владение. Вот этими обетованиями мы сделаем Сион на горе. Город, который построен на горе. Этими наследиями нашими мы заявим и возгремим весь мир, что спасение только на горе Сионе. Скажи кому-то, тебе так повезло, что ты во Христе Иисусе. Скажи кому-то так. Скажи, мне повезло, что я живу в последнее время. Мне повезло, что я есть дождь из Сиона. Я есть дождь Сиона. Я живу на горе Сионе. В обетовании Божьем. Я живу по Божьей улице. Божьем доме. Я обитающий на Сионе. Там, где спасение царит. Я беру во владение мое наследие. И мною Господь возгромит. И задрогнется небо и земля. Во имя Иисуса Христа. Слава тебе, Господь. Дайте ему аплодисменты. Вы можете присесть.
Исайя, 33 глава Исайя. Готовьтесь, готовьтесь, готовьтесь. Готовьтесь к тому, что мы больше с вами не будем иметь церковь по-обычному. Уже не будет церковь как обычно. Я говорю, уже не будет церковь как обычно. Будет издеваться на нас такая слава, что любой человек, кто не ходит в церковь, он будет находиться в такой потере. Это самое большое несчастье, не находиться в церкви. Вот то, что будет. Вот то, что будет. Это горе большое, что когда ты не находишься в церкви. Даже если ты в церкви, потому что написано, задрогнется небо и земля. Если ты говоришь, я в церкви, и одна нога в церкви, одна нога в миру, ты просто задрогнешься вместе с миром. А те, которые он говорит, что для моего народа я буду защитою и обороною. Так что определись, где ты находишься. Определись, где ты находишься. Только люди, которые утверждены на Сионе, в это последнее время будут сиять. Друзья, мы будем сиять здесь на земле. Мы будем решение людских проблем. Мы будем решение. Судьба мира лежит в наших руках. Мы станем правителями планеты и судьями земли. Вот наши судьбы. Я говорю, вот наша судьба. Я говорю, вот наша судьба. Я говорю, вот наша судьба. Посмотрите на минутку в эту Исайя 33. Исайя 33, 20 стиха по 22 стихи. Взгляни на Сион. Потрясающая вещь. Взгляни на Сион. О, кто еще не в курсе? Взгляни на Сион. Ибо только там будет спасение. Вот то, что будут говорить все время. Все люди будут знать, куда смотреть. Люди будут говорить друг другу, родственникам, иди на Сион. Хочешь решение? Хочешь радость? Хочешь мир? Взгляни на Сион. Вот то, что говорится, взгляни на Сион. Город, праздничное собрание. Это будет единственное место, где настоящий праздник будет. Сион будет знаменитой, как место и город праздничных собраний. Единственное место, где не будет поддельная радость. Поддельная улыбка, это будет церковь. Поддельное счастье, это будет церковь. Мы станет известною как город праздничное собрание. Праздничное собрание. Праздничное собрание. Фестиваль с утра до вечера. Кругом фестиваль. Кругом праздники. Вот Сион будет место праздника, друзья. Наши церкви превратятся в такую. То, что здесь творилось вчера, люди будут искать это. Люди будут искать это. Потому что людям не хватает настоящего праздника. Поэтому они пьют водку, поэтому они курят, поэтому они они блудят и развращают себя. Потому что у них нет праздника в сердце. А Сион будет известен как город праздничное собрание. Алло! Взгляни на Сион, город праздничное собрание наши. Глаза твои увидят Иерусалим. Жилище мирное, церковь. Потрясающе. Глаза твои увидят Иерусалим. Жилище какой? Мирное. Потрясающе. Место мира. Люди будут искать мир, и их будут направлять в Сион, Иерусалим, церковь. Потому что там есть жилище мирное. Мы будем владеть мира. Мы будем дарить людям мир. Мы будем владеть праздник, радости. Мы будем дарить людям радости, праздники. Вот наша судьба. Я говорю, вы не случайно живете в 21 век. Я говорю, вы не случайно живете сегодня.
Bog prevraćaj Sion, samo je važno je gara. Bog stavi Sion nad всякими холмами, над всякими горами. Вы увидите, глаза твои увидят Иерусалим. Обитание мирное, жилище мирное, город праздничный собрание, глаза твои увидят. О Боже, мы так благодарны, что нам повезло, нам посчастливилось быть в церкви в такое время, как это. Непоколебимую скинию. Союз нерушимый уже рухнул. Теперь люди ищут непоколебимые, нерушимые. Бог уже до союза еще написал, что церковь будет непоколебимая скиния. Место безопасности будет церкви. Защита и спасение от бандитов будет только здесь. Защита и спасение от воров, от убийц, от мафии будет только в церкви. Это место, которое это абсолютной защитой и безопасности. Непоколебимое жилище, непоколебимое место. Скиния, столпы ее никогда не истогнутся. И ни одна верфь ее не порвется. Ни один член этой церкви, ни одна верфь не порвется. Ни одна верфь не порвется. Ни одна верфь не порвется. Вот ваша судьба, друзья. Поэтому начните оценить то, что вы имеете. Ибо вы приступили на Сион, на горе Сиона, граду Бога живого. Ибо вы приступили, там граду Бога, на горе Сион, там где тьма ангелов, потому что они наши охранники. Ибо вы приступили к горе Сиона, там где церковь первенца. Вы приступили в торжествующее собрание, торжествующее собору, место, город, праздничное собрание, мирное жилище. Вот что будет церковью. Вот что будет церковью. Вот куда вы попали. Вот куда вы попали. Это есть пророческое будущее и настоящее уже церковь. Я хочу вам сказать, что все меняется. Я помню, Лестер Сомра пророчество, говорил пророчество Святого Уигоса, что он говорил, после его смерти будет движение слова и веры, и после этого движения будет движение, когда люди начнут иметь дары Духа Святого во все места. А потом будет третье движение, когда все это сльются в одно. Движение слова и движение духа. И это будет следующее движение церкви, после чего Иисус Христос придет. Друзья, мы уже вошли в это движение. Я вам говорю точно. Мы уже вошли в это движение, но, к сожалению, точно то, что мы наблюдаем постоянно. Когда новые движения баптистов пришли, католиков их не воспринимали. Когда пришли пятидесятники, баптисты уже их не воспринимали. Когда пришли харизматы, пятидесятники уже не воспринимали. Друзья, поезд сейчас тронется. Новый поезд тронется в духе. Я говорю, что новый поезд тронется в духе. Если вы пасторы здесь или лидеры церкви, решите, где вы будете. Будете ли вы продолжать все такие харизматические, религиозные рассказы друг другу? Когда мы все говорим все то, что друг друга уже знали давно, все, что мы уже пересчитывали с вами с книги. И когда мы говорим, делаем те же самые жесты, делаем те же самые поступки, и думаем, мы делаем церковь, людям это надоело, и Богу тоже. Бог приводит нам место славы. Другое место в духе, там, где мы будем дышать Божьим дыханием, там, где мы будем двигаться по согласно небесному ритму,
Tam kde my budeme двигаться согласно небесному ритму. Там, где проповедь перестанет быть буквой. Там, где проповедь будет только суд духа и жизни. Там, где проповедь будет суд духа и жизни. Там, где проповедь будет суд духа и жизни. Там, где всякие проблемы будут решаться в церкви. Там, где не будет ничего невозможного. Там, где церковь будет место, куда люди не хотят уйти, откуда люди не хотят уйти домой. Там, где вы будете слушать новое с неба постоянно. Там, где вы будете голодные по Богу. Там, где откровение Бога станет явное. Там, где члены церкви, неважно кто, не будет звезд больше. Не будет звезд. Будет все члены церкви будут наполнены Богом. Настолько, что чудеса будут происходить направо и налево. Куда не взгляни, слава Сиона будет проявляться. Вот куда мы пришли сейчас. О, вау. Дай Бог вам понять то, что я чувствую сейчас. Окей. Послушайте кассеты эти еще 10 раз. Потому что если вы слушаете меня один раз, вы думаете, что вы поняли что-то весь ерунда. Абсолютно ничего не поняли. Абсолютно ничего. Надо слушать много раз. Это есть новое, что Бог делает. Исайя 35, 8 стиха по 10 стихи. Так что слава Богу за пастора Масола. У них есть и видеокассеты, и аудиокассеты здесь. Вы знаете, я был у людей, проповедовал там, после этой проповеди. Люди начали приезжать в Киев специально, чтобы заказывать наши видеокассеты и аудиокассеты. Потому что к ним сюда, в Россию, попали какие-то, и в Латвию попали, ну, я был там. И начали, каждую неделю сейчас приезжают к нам в церковь, люди, из Латвии, из Беларуси, из Украины, ну, из России. Потому что люди слышат, что на Украине что-то идет, но люди не знают. Друзья, мы уже вошли в корабль. Я говорю, мы уже вошли в корабль. Я говорю, мы уже вошли в корабль. Это корабль будущего века. 35-й Псалом, Исайя, 8 стиха. И будет там большая дорога. Потрясающая вещь. И будет там большая дорога. И будет там большая дорога. И путь по ней назовется путем святым. Нечистый не будет ходить по нему. Но он будет для них одних. Только для чистых, искупленных. Большая дорога Божья. Это то же самое будет, то, что Иаков видел. Когда Иаков сказал, я вижу лестницу, которая длится с неба до земли. Соединяет небо и земли. И я вижу, как будто ангелы восходят и не спускаются. Вот что будет церковь. Это будет место, где будет огромная дорога к небу. Где ответы и чудеса и знамения будет нормой. Большая дорога. Небесная дорога. Где Бог и Божьи знамения будут ходить. Только чистые. Нечистые не будут ходить по нему. Но он будет для них одних. Идущие этим путем, даже и неопытные, не заблудятся. Вот куда мы приходим с вами. Льва не будет там, и их хищный зверь не зайдет на него. Церковь станет потрясающее место. Кто сейчас не поймет, брат, он говорит, это брат верующий. Верующий вор, верующий наркоман, верующий убийца, верующий насильник, разные мы сейчас встречаем. Все это приходит к концу. Потому что льва не будет там, хищный зверь не зайдет на него.
Его не найдется там, а будут ходить искупленные. Алло. И возвратятся избавленные Господом. Придут на Сион с радостным восклицанием. И радость вечная будет над головой их. Они найдут радость и веселье, а печаль и воздыхание удалятся. Давайте станем. И возвратятся искупленные, и возвратятся избавленные Господом. И возвратятся избавленные Господом. Если избавленные Господом здесь, поднимите ваши руки обои Господу. И возвратятся избавленные Господом. Придут на Сион радостным восклицанием. Где ваше радостное восклицание? Придут на Сион радостным восклицанием. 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 И это не самое интересное. И радость вечная будет над головой их. Они найдут радость и веселье, а печаль и воздыхание удалятся вон. Я провозглашаю, что печаль и воздыхание удалятся вон из вашей жизни навсегда во имя Иисуса Христа. Я пророчествую именем Иисуса, что вы найдете радость и веселье, и что вы возвратитесь радостным восклицанием на Сион во имя Иисуса Христа. Я пророчествую, что реальность Царства Божьего станет вашей реальностью во имя Иисуса. Я провозглашаю, что для вас Сион станет городом праздничных собраний во имя Иисуса. Чтобы не прекратился Божий праздник в ваших домах, в ваших бизнесах, в вашей жизни. Сплошные праздники во имя Иисуса Христа. Я пророчествую и провозглашаю, что ваше обитание будет мирное обитание. Ваш дом станет мирное жилище во имя Иисуса Христа. И о вас скажут: идите туда, ибо там обитает Бог. Ибо на Сионе будет спасение. И святыня, и дом Яковлев получит во владение наследство свое. Скажи Господу: я хочу получить во владение мое наследство. Я прошу тебя, Господь, приведи меня на это место славы. О, приведи меня на это место славы. Приведи меня на это место славы. Дай мне испробовать и получить вот эту славу Сиона. О, я прошу тебя, я жажду славу Сиона. Я жажду, Господь, о, твою славу. О, твою славу. Взывайте за Божью славу. Взывайте Господу. О, взывайте Господу. Чтобы слава Сиона станет вашей славою. Чтобы красота Божья станет вашей. Мы славим Тебя. Мы превозносим Тебя. Просите у Бога. Написано: просите и получите. Только жаждущий Господь восполнит. Только жаждущий Господь восполняет. Только тот, кто жаждет, получает. О, Господь, мы так рады. Мы так рады, что Ты проговорил нам сегодня о будущей славе церкви, о грядущей красоте Сиона. Господь, Ты возгремит Сиона. Через нас Ты хочешь это делать. Именно через нас Ты хочешь потрясать весь мир и воздать Твой голос.